какие горы поднялись. Всем приветики. Сейчас поедем искать колбу. Сегодня у нас колбешные движения. Бизнес будем открывать колбешный. Ладно, ну для начала хотя бы найдем ее. Веселые конкурсы начинаются. Первая преграда. Женек поехал. Первый конкурс у меня пройден. Сейчас посмотрим, как остальные ребята. Я лед пробил. Сейчас опять вода падает. Так что им полегче будет. Классно, да, Жек? Они вон где-то едут. Встретили Петруху, он тут путешествовал по горам. А? Да не, ничего. Пацаны, короче, где-то объезжают, вон там. Стоянка пастуха. У него тут диван, кресло, костровище. Вон уже поехал. Нихера, он на камень какой-то наткнулся. Очень все просто. Нашли вообще какой-то дом посреди полей. Вообще заброшенный. А, ну может и не заброшенный, кстати. Чутка не долетел. А ты хоть не в воду упал? Я ногой наступил в воду и все. Опа. Короче, вот такой полуостров. Не знаю, то ли прыгать, то ли не прыгать через вот этот ручеек. Можно, конечно. Ну не знаю, что там. Давай назад пока. С разгона.
О, красава, вообще четко. Ну здесь заебись уже разровняли. Все, газуй теперь. Ну давай, вытаскивай. О! Блядь, красава, газ отпустил. Вот так бы было. Не, назад. Такую вот яму накопали. Ван решил обратно попробовать проехать. Но обратно-то легко. Вот и все. Давай. Воткнулись. Пока ты подержи. Давай. На сидушку. Так, подожди, надо перейти туда же. Тебе вон туда надо перейти. Он там, где положено, это прыгнет. Нормально. Это вообще жесть, контент, Вован. Это чтоб не скучали. Промок? Да я уже давно, я еще в том ручье промок. Ну вот, блядь, не снял. Сука, ёб, ветка нахуй. Жопу стащил и на ветку улетел. Вот это. Ну она так-то хорошая горочка, прям нормальная. Градус имеется. Ну вылазь, Держишь? да. Ну, блядь, насыпь напоролся. Не это, не проколол? Ради нет. Тормоза херовые. Он не держит, извини. А ты говоришь, на второй не едет. А он не хотел, не хочет в гору обычно ходить.
Сейчас обратно развернемся. Тут и не проехал. Короче, я весь в рябе. В кусты, блядь, заехал. Весь в репейнике. Сейчас надо ручей, короче, проехать как-то. А, ну вот. Чуть ходом. Смотри, вон туда ушел по поясу. Фига себе. Помоги колесо. Давай, давай. Раз, два, три. Ага. Да, колесо крутить. Давай еще вали. Бобринная запруда, плотина сделана. Все ветки съедены. Вот. Вот. Короче, за целый квест сейчас будет. Нашел дорогу, пешком сходил. Переедем. Вот сюда! Вот здесь! Сейчас будем переезжать все эти бобринные запруды и на ту гору уедем. Так задумано было. Давай, езжай, тормози. Все, вставай. На ногах. Да зря ты тормозишь. Тебе надо ход набрать. Давай так. Не легче, да? Давай, ну, помогай ему, он не заедет. Вот это кадры прям были. О, Петруха!
Я успел! Фух. Тут прям бревнышки. Сейчас поедем вот на эту гору, короче, посмотрим колбу. В теории должна расти где-то здесь. Так и переедете, только маленькая эта траектория получше найти. Красава! Давай 5. Садись, выйдешь. Тут снег. Все, теперь садись. Оп, давай, заводи. В общем, покорили все ручьи, нашли дорогу, поднимаемся по ней. Короче, какой-то конкретно дремучий лес. Никакой колбы тут и нету. Ни хера. Медведи только, наверное, ходят. Вот такие горы поднялись. Вон Алферова. Здесь снег. Короче, приняли решение ехать обратно, искать дорогу. Время уже 3 часа, бензина уже мало. В общем, как-то так. Будем спускаться и куда-нибудь ехать в сторону дома. Это то есть вон туда прямо. Везде какие-то вещи валяются. Вон сейчас штаны на кустах висели.
что делают, вообще непонятно. Колбы нету, блядь, мусораны еще здесь. Не знаю. Цивилизация. Поехали за них. Петруха либо туда, либо туда. О, правильно. Может и неправильно. Нет, ты уже далеко уехал куда-то. Потихоньку. Ура, мы выбрались, ёпки. Колбу мы сегодня не нашли. Блять. О, лапку, Жек, поправь, что-то у тебя лапка. Убираем теперь наружу уже всё. Ой, у Жеки теперь моцик называется Авантис утка. Оторвал крыло. Утка! Тебе плавать можно теперь, хули.
но зато нашли кучу интересных приключений. Короче, приключения не заканчиваются. Сейчас вот еще ручей нашли, короче. Ебать, его надо как-то заводить, что ли. Веревку дотянешься? Так подняли, чтобы вода стекала. На всякий случай. Да. Речка глубокая. По пояс.